Украинцы очень хорошо продвинулись в строительстве дронов различных типов, от FPV-дронов и до на, больших э, беспилотников самолетного типа, которые у нас долетают и на, до Татарстана, и до Башкирии, и до Орска по, уже почти долетел. Э, поэтому здесь, и здесь им нужна помощь, и, и если нужна, то ну, какими-то комплектующими. Да, они, они мастерят дроны, эти бабаяги, которые со Старлинком летают, им не страшен никакой РЭП, управляются дистанционно. И это правда. Адже украинский БПЛА Вкотре сьогодні здивували світ та й самих росіян, адже завдяки роботі дронів, ось так було сьогодні в Ярославлі. Це майже за тисячу кілометрів від кордону з Україною. В цьому місці розташований новий Ярославський нафтопереробний завод.